Хорошо. Прогнал птичек. Птичек всех прогнал, да? Молодец. Молодец. На, держи. Держи. Прогнал птичек. Ну вот это ты залез уже. Спускайся. Вот это ты уже залез, да. Залез так залез. Молодец. Держи, молодец. Пошли домой. Идем. Ну что, тебя туда лучше видно? Джек! Джек! Ко мне! Ко мне! Молодец. Молодец. Хорошо. Все, пошли домой. Домой. Идем, идем. Идем домой. Ко мне. Джек, ко мне. Джек. Джек. Джек, ко мне. Ко мне. Молодец. Держи, хорошо.